Еще раз, по 15 пунктам проводим, чтобы всех переключать. Господь считает, что я не виноват, извините, ради Бога. Никого не хотел обидеть. Никого не хотел. Объясняю свою позицию. И в таком контексте было слово «бомж». И так оно увязано седьмой структурой. Дайте сказать, я же вас слышал. Есть нормальный текст закона, который объективно проходит через Раду без вето. Который мог быть, быть подписан, быть. Если бы так, как мы с вами договаривались в прошлый раз, все бы поступили. Убрать ту поправку, которая была под номером, то ли 42, то ли 44, то 21, я уже не помню, я помню, что эти цифры были красные, да, которая в конечном итоге стала седьмой статьей. Седьмая статья. 99% тех, кто брал кредиты, не нужна. Почему? Потому что она устанавливает курс 5,05 плюс 15%. На самом деле, все уже заплатили значительно больше. Поэтому седьмая статья была специально провокацией, которую провели банки для того, чтобы убытки от этого закона стали 100 миллиардами и для того, чтобы этот закон действительно не прошел. Мы договаривались на прошлом Майдане с участием 1558-1, что вы обращаетесь с совместным обращением по поводу того, что весь финансовый Майдан не настаивает на седьмой статье как на провокационной. Она действительно не нужна. Но те, кому в самом деле нужна седьмая статья, эти будут возвращать кредит без процентов по курсу 5,05 плюс 15%, то есть по 5,8. Вот это действительно несправедливо. И все те оскорбления, которые я говорю, относятся только к тем, кто хочет 5,8 и не может больше. Фактически, огромное большинство заплатило уже больше, чем по 10 кто-то по 15, кто-то по 20. им всем не нужна седьмая статья. Седьмая статья выполняет исключительно одну функцию. Дать президенту, дать МВФ, дать депутатскому корпусу формальное право от отказа, потому что седьмая статья это действительно беспредел. О механизме. Мы говорили еще до голосования. Я предупреждал, то, что превратится до доля 21, более 42 поправка, не пройдет. С этой дикой поправкой у закона нет шансов. Больше того, все депутаты, которые потом говорили, что они отзывают свой голос, отзыв своего голоса объясняли только седьмой статьей. Как сделать так, чтобы... Как сделать... Я еще раз говорю. Я не работаю в банковском комитете. Вам нужно здесь, сейчас, создать и совместно подписать это имени всех ваших ассоциаций, которые защищают 1558-1, что вы обращаетесь к президенту с пожеланием Подписать закон при условии удаления из него седьмой статьи. Это удовлетворит всех, любую фракцию. Ляшко, наш любимый общий, говорит, что пока не было седьмой статьи, он сам агитировал за этот закон. Но когда в него внесли седьмую статью, он не уверен в согласовании фракции. Убрать. 15... Да, я еще раз говорю, ее убрать я не могу. Я не Гройсман, я не банковский комитет, я не член банковского комитета. Точно так же, как вы писали все предыдущие позвания, точно так же нужно здесь и сейчас, потому что сегодня и завтра два последних дня, и лучше это сделать сегодня, чем завтра, совместное письмо к президенту с просьбой, требованием кого угодно подписать закон при условии того, что вы согласны, чтобы не было седьмой статьи. В этом случае не будет века. Я не банковский комитет, мне не дают даже слово по этому поводу. Чтобы получить слово по этому поводу, нужно быть представителем банковского комитета, а лучше его председателем. Но если вы даете письмо и отдаете его сегодня руководителю банковского комитета, он обязан с этим письмом идти президенту и требовать подписания при условии отсутствия седьмой статьи. Это нормальный порядок. Без седьмой статьи оно легко собирает все голоса, даже с учетом того, что те были против. Даже я буду за, и большинство фракций будут за, когда не будет седьмой статьи, нет о чем говорить. Седьмая статья для заведомо провокация невозможна. Возвращать по 5 и 8, это а фактически, если брать по действующему пункту, это в 4 раза меньше, но вам не нужно. Вы уже заплатили больше. Зачем она вам нужна? Я же говорил тем, кто меня знает, тем, кем мы совещались. Уберите эту поправку. Откуда она взялась, эта седьмая статья? Да уже все... Семь... Нет, не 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 ее ставил не Порошенко. Конкретная депутат, сейчас просто... Дагадеев, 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 еще? Уберите ее. Сейчас здесь напишите бумагу. Я вам говорю, сейчас здесь напишите бумагу. Я дайте... Вы Вы Я не подписываю, дайте бумагу. Дайте бумагу о том, что финансовый майдан согласен принять принятию закона без седьмой статьи и я отнесу ее в родину. Без проблем. Если мы здесь, сейчас, вот, давайте сейчас, я ее отнесу к Лайсману прямо сейчас. Я не понимаю. Давайте сейчас решите. Мы просим подписать закон 1558, который принятый этом Верховной Рады без седьмой статьи. И согласно на удаление из него седьмой статьи. Давайте здесь я буду ставить. Создавайте сейчас бумагу. За ней пойдут президента. Не уподобляйтесь тем, поговорить по 5 год. Двіте, послухайте, От дійсно правильна, правильна думка. Ми, ми, ми не... Послухайте, так напишіть листа, давайте будемо. Ще раз напишіть, не вже вам варто допомагає. Я може вас не розумію щось. Мої погляд зі сторони. Напишіть бумагу і зараз йому дайте.

не, не треба сваритися. От я маю повідомити, дивіться, у вас є скоординатори ваші. Давайте спокійно з паном Кіршом, дайте поговорити. Де, де Юля, это де дець Таня? Дець давайте їх, так, давайте от з Юлею і Таню поговорити. Не треба сваритися. Не треба. Це текст нічого не буде треба. Це текст вже є. Дайте, ті організатори. Пане Олександр, зараз, пане Олександр, зараз підійдуть координатори і спокійно, не зараз будуть Не зараз, Зараз почекаємо ваших координатори. Спільно ви зібр... с зібранням вирішити. Не треба свалитися, бо я тільки дивлюся, що поглядають Тому не треба. Зараз заспокоїмося, видохнемо, чекаємо координаторів і випросити йдемо позицію. Читайте, не не Субтитры делал DimaTorzok вы все здесь собрались для того, чтобы не допустить сегодня замкнутого депутата что на полу, что он Можно, допустим, статью, мы всех подпишемся, в тот момент, когда закон... 58. Будет фото, вот, президенту на фото, И мы а готовы все... все... И, и, и он может... И это... Но это должно быть написано, на Давайте сейчас. Перерыви. И И вы, не давайте, давай. Главное не допустить принятия постановы Денисенко, которая отменит Денисенко. закон полностью. Я это кладу прямо сейчас. Не дожидаюсь. Мы все операции. напишем сегодня коллективное письмо. Не сидят, не сейчас. Под... Сейчас. Да, Потому что на второй половине будет поставлено Денисенко. Лично, лично депутату Киршу, которого просим нас поддержать. Зачем сейчас. мне? На имя Бенедерда. Мы Стоили, мы просим, просто, просим, да. с изъятием седьмой статьи. Да, мы это всех Мы с вами когда разговаривали в этой статье. Мы да. пошли с вами Они нам говорят, не мы не можем ничего законно убрать, потому что он да? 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 Ну, нам это это так не не А не, вадим, вадим, вадим. не да? я так пройдет. Пройдет. Если президент а? захочет, он не снимает. Так, значит, он значит, тогда происходит в один день вся процедура. Он просит пересмотреть, и сможет с седьмая статья, и она это. Так вы сделаете так? Ну, ну, для этого быть Он не а может захочет, этот отменили, включается новый статья. Что, что, он, что, что, он будет полгода опять эти первые чьи? Нет, это не может. будет полгода? Президент сейчас сейчас он, он он будет такой он а может Це, друзі, бачите? стоять стояться, якраз бусли, МВФ, зараз там, ну, до них підійти, пояснити. Ти, О, через вон. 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 Відходьте! Відходьте! Воли на дорогу стоять! Що ви дивитесь? А ви стоїте? От пострик всі стоять! Ті, які безпосередньо кредитують Україну, підійдіть хоча б там доносіть. Ну, донесті. Мені здається, малоймовірно, що народний депутат щось може зараз допомогти.